Вітаю глядачів Укрлайф Тіві. Це програма антиквар вже традиційно. Ми в цій студії з гостем з Матвієм Вайсбергом, знаним художником. Доброго дня, пане Матвію. Здравствуйте. Ми зібралися з нагоди. Ось наш художник повернувся з Польщі, з міста Ольштин. Це північ, це північ Польщі. Розкажіть, ви були на пленері? Якісь загальні враження про поїздку? Ми були на пленері, дійсно яка організувала. Калита и польская сторона и ну в двух словах очень трудно сказать да потому что сюда к этим впечатлениям относятся и впечатление собственно художественное да и впечатление о жизни и, и о польше и о людях которые в польше поэтому так в общем можно сказать просто что было очень хорошо интересно и поучительно я бы сказал это ваш не первый визит до польши я бывал в 90-е годы В інших местах Польща змінилася, на мой взгляд, люди э, не змінилися, вони завжди були дуже доброжелательные. І скажімо, в Польщі я себе то иностранцем не очень чувствую. Тетяна Калита була у нас в ефірі, я хочу нагадати нашим глядачам, вона була власниця галереї. І яким чином ось організовуються такі пленери? Художники вивозять, а потім щось від них вимагають. Вивозять. Хорошее слово. Да, <смех> вывозят, <смех> в, да, вывозят в, в телячьих вагонах. Почти что. Нет. Ну, мы ехали очень хорошо, мы ехали, так сказать, нам э, туда предоставило вообще польское посольство. Э, транспорт. Как организовывается, лучше, конечно, спросить у Тани. Но, в, в, потому что она э, оказалась, то есть, собственно говоря, не оказалась. Но поскольку я впервые с ней, да, то она, в общем, такой блестящий организатор все, что возможно было, было сделано для работы, для проживания, для удобства и так далее, как-то как очень на хорошо. на каких условиях происходит співпраця? Вы потом оставляете картину Мы, Ну да, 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 в этом смысле да. То есть, но тут, ну, я думаю, что для всех сторон это не самый главный Э, так сказать, не самое главное, да, тут вот как-то странным образом сработало то, что мы уже давно забыли. Это такой, я бы сказал, культурный обмен. Угу. Может быть э, хорошо, что это была провинциальная Польша, а не Варшава. Да, потом, я не знаю, правда, я не был в Варшаве, давно, ну, то вот сейчас только проездом. Поэтому э, наш приезд восприняли очень серьезно. Очень серьезно на уровне региональных Места. властей, угу. на уровне города и так далее и тому подобное и, скажем, удивительным образом мы увидели, как власть, э, в общем, с культурой имеет дело. Здесь да, Сообщается, да, им интересно, они э, все время, так сказать, интересуются, что мы приходят, зовут, приходят встретить, приходят попрощаться, делают у себя в это называется маршалковая галерея, ну на наш как-нибудь там, я не знаю, ну, горсоветовская, да, скажем mm -hmm. так, делают у себя выставку, mm -hmm. вот mm -hmm. выставка mm -hmm. Химича. Mm -hmm. Да, очень серьезно относятся к художникам, э, к художникам, которые э, у mm -hmm. них, с, э, я бы даже сказал, с пиететом, mm -hmm. с пиететом, да, вот нет этого, так сказать, нашей, как я ее называю, бабломании, mm -hmm. да которая, к сожалению, она же разъедает. Ты можешь знать, что, э, так сказать, она вокруг, но это как чума. То есть, э, уйти от нее да, довольно сложно. А, а как прошла выставка Химича? А, Внутри... Ну, в такого открытия... Была в тему гор... Да, конечно, мы были на открытии. Угу. А, такого открытия, они сами говорят, ну, по киевским меркам это было, в общем, нормально. да? То есть было много людей, там пели песни, там же большая украинская община в городе Гуров. Uh -huh. связано еще с операцией Висла, там, со всякими историческими делами. Э, девочки пели песни, э, вот, и, так сказать, было много народу, много местного. Даже не могу начальством их назвать, да, они как-то выглядят-то иначе. Не как начальство. Слово начальство для меня, в общем, слово ругательное. Це в... как ведь бывалось. Mm -hmm. Ну, наверное, но забыли лишь, как в Маябута, как, как должно быть к сожалению а иногда это было до, до более трогательно потому что там есть художник альфонс кулаковский до да, который большую часть жизни прожил в казахстане в связи с тем что его родители сослали депортировали uh -huh. вот и он потом так сказать репатриировался в польшу с братом который старше его еще на 10 лет саму художник 85 кажется или 86 и брат и брат и, брат, и брат да, там же, да там? он говорит ну я не помню говорит мне столько лет что я не помню чтобы полгода назад Танечку он видел может себе позволить да сидит читает журнал антиквар при этом класс вот и э, надо было видеть как маршалыки да как люди в общем властью обремененные и какими-то своими делами э, с восторгом смотрели на пана альфонса кулаковского он того стоит конечно это и судьба это великолепный художник причем художник имеющий такую странную особенность что его работы чем больше на них смотришь тем больше они втягивают угу. в себя они как правило небольшие вот это пейзажи в основном но это чем это не польская школа конечно же это не польская школа это наша как бы общая школа. Uh -huh. Помноженная там на французские при, привнесенные всякие дела, да ну и это судьба, конечно, человека конкретного. То есть Кулаковский, он родился у Львове, да, в Челябинской области. Потом переехал туда ра... и его родители из 30... Бердичевской области. А, роди... Бердичев. Бердич... там не область же, да? Да. Место Бердичев. Районе. Да, да, да. Место Бердичев. Повер... Бердичев то есть костелок... наш украинский выходец, да, который Ну фактически, живет в да, фактически, да, фактически мы земляки. И повернулся он туда не сюда, много лет здесь? Нет, больше в 90-е, где-то в начале 90-х. 60 с копейками, 7... роки, в Или в 60 с копейками, неважно. И он вернулся. Ну один пример, да. У него там не так давно сгорел дом со всеми работами, угу. просто сгорел дом со всеми работами. И вот, э, так сказать, вот это вот воеводство купило у него работ на сумму, которая на которую они ему построили новый дом. Мы были в этом доме, это замечательное совершенно сооружение с мастерской. И, то есть, э, знаете, у нас Пикулись. у нас он был бы городским сумасшедшим просто. Ну, он выглядит да. не необыкновенно, да. Угу. Он говорит не как все, он говорит, кстати, на таком русском языке, который, ну, утерян, я думаю, ну, или частично утерян, да, э -э совершенно на великолепном языке, наверное, хорошо говорит по-польски, мне трудно судить, он общается свободно, mm -hmm. вот, и э -э с таким, я уже говорил, обожанием просто на него смотрят и там, да, и... Сожалеют о том, что он свои работы не продает, потому что они готовы у него работы покупать. Ну, вот только вот в этом случае они купили работы, да, чтобы. Это будинок. Да, и он однажды произносил спич, он говорил о польской душе. Мы, так сказать, нас принимали в ресторане, там что такое по поводу нашего прибытия, по поводу, конечно, господина Кулаковского позвали, да. Мы с ним, я надеюсь, подружились, несмотря на разницу в возрасте, потому что. Он чувствует единственное, чего ему не хватает, это вот такого общения художественного, потому что все-таки это провинция, хотя и очень красивая, очень польская, со своими плюсами, конечно, провинциальные. То есть там Зекай. очень хорошо жить. Вы понимаете? Вот я сегодня со уже их, кто хочет сегодня, порой, сегодня уже хочешь. залез в интернет. Я не буду говорить за всю Одессу, да, за mm -hmm. весь Ольшатон. только за то, что я про то уже перехожу на, собственно, правильный язык. Насколько я понимаю, э, я посмотрел в интернете, там какое-то колоссальное количество зеленых насаждений на душу населения. Смешной случай. Значит, э, наше место пребывания соседствовало с маленьким озерцом, где uh -huh. плавают утки. Причем утки перелетные. Но они там живут, я так думаю, постоянно. И таможенник польский, который нас проверял, он спрашивает, откуда, что, говорим, из Ольштана, художники. Я смеха ради показал ему, у меня планшет с собой всегда, я показал ему отсняток своих нарисованных уток. Угу. Он говорит, то ольштанские утки, он их узнал. То есть я мастер ольштанских уток. Что вы Уже. еще малевали, крем я, я рисовал пейзажи, которые, в основном, которые мы видели в дороге. Я не Большой любитель рисовать, рисовать достопримечательности, чтобы понять город, надо в нем пожить, да. А вот дорога, которая всегда с нами, да, небо, которое над нами, там небо удивительное, удивительное небо. Я когда-то, когда смотрел э, художниками нарисованные псковские пейзажи, это uh -huh. примерно, я думаю, та же широта, удивлялся, ну, что за облака. Облака на самом деле просто безумные. Каждый день это новая феерия, я понимаю, там же Грюневальд рядом, да? Соответственно, художник Грюневальд рисовал там. А художники, они же ничего не выдумывают, даже если они черные квадраты рисуют. И, и вот, вот это так, это так, как у Грюневальда. Черно-зеленая зелень, да, небо высоко-низкое, угу. постоянная мистерия какая-то небесная. Я думаю, что вот этих впечатлений мне должно хватить на какое-то время. Вы их как передать? Я их и э, пытался передать, и самое главное, я, ну это моя уже практика, я думаю, как и многих других художников, я пытался их аккумулировать в себе, да. Ластівка принесла, що ви все ж таки намалювали одну споруду архітектурну знаного єврейського архітектора, яка вам дуже так припала до душі. Там я не архітектуру рисував. Я рисував, собственно, момент концерту. Там, ви розумієте, це теж місце, Я не скрываю того, що я. Сейчас это пользуюсь фото? фотографиями, это делают все, потому что время другое, да. Мы не успеваем ходить с блокнотиком, зарисовывать. Я пытался, у меня это неплохо получается на самом деле, но потому что выучка есть. Угу. Но главное это как на сетчатке оставить след, да. Вот вспомнил, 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 вспомнил. Там есть место, где стоит этот бейт дом. Дальше не помню, как они его называют. Вот они бы спросить, Калиты. от угу. меня майковского памяти. Как дорога в Полтаве, каждый галошу оставит. Да? Говорил Бурлюк. Там место, где был вот этот дом архитектора, напомните мне, Мендельсона. Точно. Да. Якобы я марш, марш сразу вспомнил. Марш. Да. К маршу он отношения, я думаю, не имеет. Архитектор Мендельсона. И там было кладбище. И кладбище это, соответственно, во времена ОНЭ, все памятники снесли. И это место, где конец времени. Вот я это так воспринял, да? То есть, я наверное, молишь, там заканчивается земля и починается. Наверное, море? я не знаю. Вот просто время закончилось, да, когда а. вынесли памятники. Мертвые, наверное, остались. Насчет живых сложно сказать, потому что э, Польша Юденфрай стала уже после э, пригомолки да, даже не сто, не после нацистской оккупации так получилось сейчас конечно а люди сейчас люди заняты культурной культурным наследием и так далее и, и, и тому чинов? подобное Питаете, ну, вот э, фонд Бо, фонд боруссия да это же угу. пруссия была фонд Боруссия. Этим озабочен, причем люди действительно энтузиасты, люди действительно что-то делают. Вот я попал на концерт. Это, наверное, в том числе это здание было и синагога. Я так предполагаю, да. Uh -huh. Бейт Мидраж, да, дом беседы, э так это называется вообще. Там как это на uh -huh. Бейт, ну неважно. И э там как раз был концерт, я не знал этого, мы случайно попали на концерт. И было очень такое мистическое состояние, потому что на стенах были нарисованы звезды Давида угу. золотой краской, да, и играла группа небольшая, Классачная там был квартет, э, такая странная, она как бы клейзмерская, как бы не клейзмерская, такая, ну, музыка на, по еврейским мотивам, очень странно, когда играют, например, Бублички, да, угу. известного поэта Ядова да. Одесского, и я в свое время даже стеснялся того, что он автор публичков. да, а, а сейчас это звучит как ему гимн, как его бессмертие. Я этому ну, подивился несколько. Вот. И эта сцена это музыка, меня, да? и эта, музыка, эта да? сцена, этот этот скрипач, вибрация. эта виолончелистка, вибрация, народ сидевший в зале, все это достаточно, так сказать, в, в приглушенном свете, да, такой то ли, то ли Караваджо, то ли Рембрандт, то ли mm -hmm. ну, кто угодно. Да? Художники же мир поменяли. И вот я это всегда утверждаю, они меняют. Я вижу, как Караваджо, я вижу, как Рембрандт, да? я вижу, как э, когда надо, как Писаро, там, или Сислей, или, или Ван Гог. Они, они видзеркаливаются, а они сами его змінят, Конечно, выражаете? они его меняют. Но а, они его меняют для нас, а без нас мира нет. Это закон физики. Да, это антропный принцип, так гласит. Э, поэтому я это тоже нарисую, я думаю. Я начал. То есть это была картинка, законченная, небольшая. У меня уже закончились холсты большие. Я бываю мастер крупных, так сказать. Форм, э, форм да. Добро, а сколько же загале у вас? Насколько масштабно было Я сделал 18 маленьких и больших работ. Леночка Придувалова, хочу всех назвать, это все мои друзья Даже... э, с давних-предавних времен. Леночка Придувалова, ну, у нее и техника э, более мобильная, но она просто, она так вдохновилась, я думаю, что она около трех десятков сделала работу. Э, э, Леша Аполлонов, ее муж, да, тоже мой еще с РХСШ знакомец и угу. друг, хотя он младший, я его на трубу сажал в РХСШ пусть знает даже в телевизоре <laughs> uh, и Леша Белюсенко тоже мой мой ну то есть это была очень хорошая а кроме красный. всего прочего дружеская компания и поездки в него сторинце дуже багато фотографий. да Все да глядач, да, да, храйтор, да, да он в очень он, он, он э, я его два года упрашивал выйти на фейсбук и, потому что понимал что это будет да и он когда вышел он как будто я кричу всегда світ, да. Да, правда, и людей. это правильно потому что он на самом деле тоже несет очень важную культуртрейдерскую миссию. Добрый, вот произошел пленэр, произошла интересная поездка, вы насыщались впечатлениями, есть картины, есть работы. Кому показывать идеи, когда? Значит, первая выставка, насколько я понимаю, там еще не ясно, в каком именно помещении в Ольштине, потому что, опять же, этим будут заниматься ольштинские власти. Да? Uh -huh. Мы присутствовали при разговоре, есть несколько предложений, Вот в каких галереях это можно было бы сделать. И в течение вот, ближайшего времени это выяснится. Выставка будет обязательно, она будет в августе. Я думаю, что это будет интересно и самим людям, и художникам, которые там живут. Потому что, на мой взгляд, в Польше с художественной школой не очень-то сложилось. То есть uh -huh. там есть великая литература, великая музыка, великое кино. Да? Исторически так получилось, что э, нравится страшно. нам или нет, но мы наследники и Малевича. И Кандинского, Экстер. и Бойчука, и Экстер, и всех, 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 да. И мы mm -hmm. э, как бы вольно или невольно таковыми являемся. У поляков там своя история. Да, ну не мурашка считать. в конце. Ой, не, не, извините, не мурашка, мура... матейка, <laughs> да. <laughs> матейка. матейка. Мурашка наш, конечно. Не Матейка, считать. Мурашка мы туды. Мура... Мурашка, да. Мы, мы... Ну, я бы не стал, но. Не, ну, вот в когорту наших. Да, в сказать... Ген... когорту, когорту наших просто, ну, скажем, на меня он ни, никакого влияния не оказал, в отличие, я думаю, от Экстера и, и прочих. Угу. Вот. Поэтому поэтому, я думаю, им будет интересно и узнаваемость, скажем, Ольштонских уток и Ольштадтского неба Леша очень красивую придумал название небо над Ольштадном должна будет называться этот пленное оружие называется потому что небо мы просто ели мы его ели мы его пили мы его слушали я не знаю что бы еще мы с ним делали такого неба я не видел много лет сначала будет там а потом тут а потом в, в Киев клубе так арт клубе кажется в ноябре uh -huh. кажется в ноябре и Танечка, я еще хочу повторить, большой молодец и великолепный организатор. Мне то есть интересно. человек, который делает то, что говорит. И говорит, что делает. То есть, ну, в самом лучшем смысле. Слова. Да, но сегодня это редкость. Это да, да. Я вот как бы, мне кажется, это такая простая вещь, но это действительно редкость. Да викликає певну повагу і пієте, про які ви говорили. Mm -hmm. Ви були у Польщі, ви розказували, що були до поїздки mm -hmm. Вольштини, і зараз ви побачили іншу Польщу, так, з європейським mm -hmm. так, підходом до життя організації культурного якогось простору, культурної фундації. Як зараз живе в Польщі? Окрім того, що вони добре ставляться до художників, і яким mm -hmm. чином відбувається ця співпраця з культурою? с культурой мне сложно говорить вот то что я видел да вот отношение к старому художнику заслуженному просто там пан маршалы кому каждый день звонит узнает и тот тому звонит и они все время так сказать и помогают и опекаются и так далее как вообще люди выглядят конечно вы понимаете это в Киеве что-то происходит вот когда подъезжаешь, это как, я не знаю, как у Гарри Гаррисона в «Неукротимой планете, да, такое сгущение э, негативной это? информации и э, энергии. То есть это немного не, не, не моя риторика, да, угу. там энергетика, все такое прочее. Но вот э, некоторая злоба, которая висит в воздухе, да, которая сказывается на том, как ведут себя, например, водители на дорогах, да, да и, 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 и так и далее, и, и тому подобное. Как относятся люди друг к другу? В Польше начинаешь э, успокаиваться где-то примерно через неделю. Да? Люди улыбаются, люди тебе идут навстречу. Если, предположим, они даже в парке где-то бухают, как это везде, в общем, принято, они же как братья наши, э, и в этом смысле, уберут за собой. Берут за собой, нет никакой, ну, практически нет агрессии, мы не почувствовали, да. Э, старики, которые ездят, ходят, они не унижены, они не имеют вид униженных и оскорбленных людей. И это, они, они конечно, прошли большой путь. Я видел, как на вокзале вчера на Варшавском э, человек мыл скамеечку, да, так, со всех сторон ее, каждую планочку. Ну, Надихнулись. Да, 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 да. Ну як то, как -то іначе поважають себе, що інакше. Вони вважають вони, да, вони і люблять себе і тому вважають і люблять окружаючих. Дякую вам, дякую нашому гостю. Це була програма Антиквар. Ми говорили про мистецтво колекціонування, Точніше, програма про мистецтво колекціонування. Говорили про Ольштин, про польський пленер, про майбутні виставки з Матвієм Вайсбергом. Дякую.